Всем салам пополам, с вами Анатолий из магазина Жарпарком. И сейчас будет видео очень сложное для меня в понимании печки отопительной, которая называется статика. Вот она. Это печка отопительная от Термофора. Очень много различных новых для меня конструктивных решений. О них я расскажу. Насколько я разобрался, может быть, где-то допущу ошибки. Если допущу ошибки, указывайте мне в них в комментариях. В общем-то, вот такая вот печка. Это даже не печка, а камин с возможностью приготовления пищи. Очень компактный. И, повторю, с различными интересными конструктивными решениями. То есть, вот он очень узкий, то есть так, чтобы было понятно. Вот моя рука, то есть видите, он практически с руку. И высокий. Дрова туда влезают полметровые. Влезают они, естественно, вертикально. Печка это или мини-каминчик бюджетный, то есть это сделано специально, серия бюджетных печек, каминов. Слово бюджетный это не значит слово плохое, это значит, что различные решения, которые применены здесь, сделаны для того, чтобы максимально сделать это изделие доступным для покупателя. Потому что, как мы знаем, камины вещь дорогая. Значит, первое, на что я обратил внимание, что меня в хорошем плане удивило, это выход дымохода. Выход этого дымохода рассчитан на диаметр 120, то есть обычной отопительной печи. Если вы уже занимались подбором камина, рассматриваете всякие камины, какой бы вам камин купить, то наверняка вы обращали внимание, а если не обращали, я заостряю ваше внимание на этом, на дымоходе, какого диаметра дымоход. То есть чем дымоход, отверстие дымохода шире, тем дымоход дороже. В принципе, сейчас у нас 2015 год, и цена дымохода не то что сравнима с ценой печки, дымоход даже дороже, чем печка. И стандартные камины делаются на диаметре дымохода 150, а это на диаметре 120. Диаметр 150, он раза в полтора дороже, чем диаметр 120. А есть еще 200 диаметра. Они, соответственно, в 2 раза дороже, чем 120 диаметр. Вот, допустим, стоит камин, каминная топка. Вот у него выход. Вот такой вот. А тут вот такой вот. В 2 раза здесь больше, чем здесь. Соответственно, купив вот эту печку, вы сэкономите очень сильно на цене дымохода. Вот, допустим, еще стоит камин. Опять смотрим, какой выход огромный. То есть, понимаете, для меня это весьма важная вещь, так как сейчас кризис, и люди, в общем-то, экономят, берегут средства. Вторая вещь, это то, что бросается в глаза, это очень большая варочная поверхность. Вот она. Кольца я сейчас сниму, и в дальнейшем я их использовать не буду, потому что там надо много интересных вещей нам посмотреть. Я вам покажу.
Поэтому чуть-чуть подождите, пока их демонтирую. Кстати, заметьте, никакой дым не проходит через эти кольца, потому что здесь сделаны фаски. И здесь сделаны фаски. И под своим весом чугун полностью обеспечивает герметичность. Потому что здесь фаски, ничего не двигается, видите? Все намертво. Никаких отверстий нет, ничего. Мы потихоньку начинаем демонтаж. О верхней части поговорим еще подробнее. Сейчас предлагаю почитать паспорт печи, потому что в нем указаны важные особенности конструктивные, о которых я как раз, читая, вам покажу на этой печке прямо. Значит, смотрим. Во-первых, статика выпускается в 3 модификациях: тетра, квинта, секста. Все они сделаны по одной технологии и различаются только кубатурой отапливаемого помещения. Характеристики вы видите. Сейчас фокус пойдет. В общем-то, ставьте на паузу, смотрите характеристики. Самое интересное то, что сюда влезают полуметровые дрова, что масса самой печки легкая. В общем-то, характеристики. Высота, это квинта, это печка самая небольшая. Нет, это средняя квинта. А вот первая это тетра. Это как раз то, что мы смотрим. Это самая маленькая. Так. Еще раз. Тетра. Сейчас фокусировка будет. Квинта. Это уже секста, самая большая. Вот у нас рисунок печи в разрезе. Сейчас будет все медленно, вдумчиво вам показано, что есть где. Значит, читаем. Расположение основных элементов печи на примере статика тетра представлена на рисунке 4. Топливник 14 выполнен из конструкционной стали толщиной 3 мм. Смотрим рисунок 4. И вот у нас 14 точнее. Вот он. Смотрим. Вот она топка. И она сделана из углеродки толщиной 3 мм. Смотрим дальше. Дефлектор 9 отделяет печь пространство топливника от патрубка дымоотвода. 9. Вот он. И вот он тут сверху. О нем очень подробно расскажу. Значит, обычно вот эта вот штучка делается не под углом 45 градусов, а прямой. В стандартных печах. Когда же эта вещь стоит под углом, мы получаем следующие интересные вещи. Представим себе пламя, которое горит здесь. Оно идет вверх. Если она попадает под 90 градусов, оно где-то вот здесь вот в верхней части просто огибает и
Вот так огибает и уходит сюда. Когда же под 45 градусным уклоном идет, то пламя бьется о вот эту часть и уходит в стекло. Ну, не в само стекло, а просто уходит вниз и потом уже вверх. И таким образом это одна из интересных особенностей данных печей. Пламя очень красивое. Там будет, я так уже ознакомился с печкой, с характеристиками ее, ну и как она сделана, с техническими характеристиками. Там будет еще одна особенность. И на ютубе, если вы вобьете вот статику или зайдете на канал Термофора, вы можете увидеть, как играет пламя. То есть пламя очень красивое здесь. Именно вот благодаря вот таким вот всяким техническим решениям, типа отбойника пламени, который под углом расположен. Вот. Также можете на форум хаусе фотографии посмотреть. Ну, в общем, пламя тут играет очень красиво. Идем дальше. Так, отопительно-варочная печь статика имеет две чугунные дверцы. Верхняя дверца с топливом со стеклом 4 и нижняя поддувало 6. Ну вот, собственно, дверца 4, чугунная со стеклом. И вот чугунная поддувало 6. Посмотрим внимательно на эти дверцы. Значит, закрывается все плотно, герметично благодаря шнуру. Здесь тоже шнур. Здесь происходит регулировка. Туда-сюда регулируем. Значит, из того, что мне не нравится, мне нравится, что здесь закреплено на точку, а не посажено на рамку стекло. Ну, мне такое не нравится. Но это мое мнение. Вот. А так стекло большое, высокое, красивое. Реально здесь полметра. Все на толстых петлях. Шнур здесь, уплотнительный шнур здесь. Но то, что посажено на точку, то есть на точечное крепление, они на вот такие рамки, мне не нравится. Смотрим дальше. Высокая вертикально ориентированная дверца топливника открывается на угол, позволяющий удобно загружать печь дровами. На дверце имеется светопрозрачный экран из жаропрочного стекла Шут Робокс. Значит, посмотрим, насколько вот эта дверка открывается. Да вообще на 180 градусов, даже больше. Очень хорошо. Дальше смотрим. В верхней части топливника организованы пазы 3 для пиролизной самоочистки светопрозрачного экрана дверцы топливника от оседания сажи. Воздух к пазам подается через специально организованный канал от клапана на дверце поддувала. Дверцы печи. Так, давайте пока покажу, где это. 3. Вот 3. Вот они. Значит, вот эти отверстия, которые обдувают холодным воздухом дверцу топки, дверцу стекла. Значит, теперь, что такое каналы? Это то, что я пытался разобраться и разобрался. Значит, видите, там какие-то, ну, грубо говоря, трубка какая-то. А она идет вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот проходит. То есть, видите, здесь тоже труба какая-то. И труба. И почему-то упирается в абсолютно герметичную подставку. Я пытался понять, откуда же воздух подсасывается. Потому что здесь находятся конвектора. Забегу подальше. Вот они. То есть откуда-то воздух подается. Потому что отсюда он выходит горячий. Но здесь все герметично. Поэтому посмотрим. Положу аппарат сюда.
посмотрим, как это выглядит. Видите? Огромное отверстие. И через это отверстие подается снизу воздух. И в конвектора, и в отверстие для очистки стекла. То есть здесь полость. А так как печка стоит на ножках, то отсюда засасывается воздух и идет вверх. Смотрим дальше. Дверца имеет полость, установленный в ней уплотнитель. Он обеспечивает герметичность прижима дверцы к корпусу печи. Механизм запирания надежно фиксирует дверцу в закрытом положении. Поворотом ручки запирания надежно фиксирует дверцу в закрытом положении поворотом ручки. В общем, вот ручка. Вот герметично закрывается. Вот видим обдув. В общем, да, герметично закрывается. Все так и есть. Ну и тут тоже так же. Там даже видны следы, насколько плотно прижимается шнур. Так, дальше. На уровне нижней дверцы расположен колосник 15 из конструкционной стали толщиной 3 мм, установленный в нижней части топливника. Под топливником расположен зольник с выдвижным зольным ящиком 16. 15-16. Вот здесь и вот здесь. Смотрим. Вот он. Колосник. Колосник не чугунный. Колосник из углеродки. Заменяемый там. Его можно вынуть, если что, и поставить, если он прогорит, из чугуна. Но здесь, в отличие от обычных колосников, сделанных из углеродистой стали, здесь он очень глубокий. Очень глубокий. Обычно угол намного больше, а здесь угол очень острый. Это говорит о том, что когда зола будет собираться, то она будет действительно находиться внутри и должен прослужить он долго. Но относительно чугунного колосника не уверен. Но если бы здесь стоял чугунный колосник, печка стоила бы дороже. Также вот вижу вещь, которая мне тоже не очень нравится. Видите, дно плоское здесь. Абсолютно плоское. Соответственно, уголь будет лежать и здесь. А нужно, чтобы здесь был угол 45 градусов, чтобы уголь сюда скапливался здесь. Но с другой стороны, тогда дрова очень большие сюда не влезут. То есть здесь пожертвовано скосом для того, чтобы дрова, наверное, максимально длинные были. Чтобы понять, о чем я веду речь, если кто-то не в курсе, прям покажу на лучшей отопительной печке на данный момент. Это огонь батареи. Видите, чугунный колосник и скосы под углом. Уголь сюда скапливается. Не знаю, почему решили так сделать, но в общем, как сделали, так сделали. Смотрим дальше. Так. Значит, под топливником расположен зольник с выдвижным зольным ящиком 16. Пространство перед колосником огорожено от проема нижней дверцы внутренней откидной дверцей 5. Открыв панель, появляется свободный доступ для очистки колосника или розжига топлива. Смотрим.
То есть это у нас закрытая дверь, мы загрузили туда дрова. Открыли. Открыли зольный ящик, разожгли дрова, сюда пошел воздух. Так, и посмотрим вот эту вот штучку. Она снимается, как калиточка, или просто снимается. Нет, она как калиточка. Ага. В общем, доступ имеется для очистки. Грамотно. Так, дальше. При розжиге печи первичный воздух, необходимый для горения, подается к топливу через клапан регулировки подачи воздуха на дверце поддувала 6, отверстие внутренней дверцы 5. Часть воздуха попадает в зону горения через зольный ящик и колосник. Это обеспечивает равномерное горение дров по всей глубине топливника. Ну, собственно, все это я вам показал. Регулируя степень закрытия клапана 7, можно обеспечить форсирование горения и получить мощное высокотемпературное пламя в момент розжига. Ну, вот это вот 7-я дверца, это и есть вот эта дверца из чугуна. Собственно, закрываем ее, ну, и регулируем как хотим. Так. Для дальнейшей работы печи воздух, необходимый для горения, подается через клапан регулировки 7 на дверце поддувала. Я вам показал. Наличие клапана позволяет бесступенчато выбирать любой режим горения от номинального до минимального. Оребрение 12 боковых поверхностей топливника препятствует деформации металла топки при работе печи. Смотрим. Вот это мне вам сложновато будет показать, но я постараюсь. То есть мы видим то, что вот она, топка, это первая линия. Потом идет оребрение 12, то есть стоят ребра. Потом еще кожух идет. И еще кожух, то есть вот кожух оребрения. Значит, выглядит это, видите, приварено. Следы сварки, это как раз оребрение приварено на всех частях. Здесь доступа нету, это посмотреть. А вот здесь вот доступ есть. Видите, вон ребра приварены. Ребро видно под углом. Показываю. Нет, не хочет кольцо выниматься, а утюг, на который я снимаю, не влезет в это отверстие. Отверстие, кстати, очень большое. Вот такое. Огромное. Перегоняет воздух только в путь. Ну, видно ребра, вот. И они вот так вот проварены со всех сторон, чтобы топку не повело. Дальше смотрим. Оребрение 12 боковых поверхностей топливника препятствует деформации металла топки при работе печи. Внутренний кожух 13, закрывающий оребрение, образует мощный конвекционный поток, ускоряющий прогрев помещения за счет конвекции воздуха и экранирует жесткое инфракрасное излучение от топки. Я вам это показывал. Вот он. То есть вот стена топки. И вот второй это как раз кожух оребрения. Так. Снаружи топливник печи охвачен внешним кожухом конвектором 11. Я вам его тоже показал. Вот он. Он же вот эта вот часть, то есть это внешний кожух. Дальше смотрим. Два конвекционных отверстия 10 на боковых стенах и отверстия в нижней части задней обеспечивают свободную циркуляцию конвекционного потока. Значит, 11. Вот это отверстие. Они с две стороны. И низ я вам показал. То есть тут большое отверстие, через которое прогоняется воздух. И для нагрева помещения. И также для того, чтобы воздух ходил холодный. Для того, чтобы очистить стекло. Кстати, этот же холодный воздух, его потоки,
которые проходят сюда и попадают вот в эту камеру и попадают в стекло. То есть смотрите, вот отсюда воздух бьет в стекло, а дальше он куда-то девается, он попадает опять в топку. То есть это и дожиг газов, и очень красивое пламя. Пламя реально очень красивое. Видел, и вам рекомендую посмотреть перед покупкой этой печи, насколько красиво здесь пламя. То есть это не обычный костерок тут горит, а прямо фантастика. Какая красота. Значит, показываю вот отверстие 1, вот отверстие 2, через которое проходит нагретый воздух и отапливает помещение. Дальше. Печь установлена на специальное основание 17 с отверстием в центре, также служащим для конвекции воздуха и охлаждения зольника. Вот, я вам его показал. Верхняя поверхность корпуса используется в качестве варочного настила. Чтобы ускорить приготовление пищи, на варочном настиле имеется чугунная конфорка из нескольких кружков с крышкой. В общем-то, вот и все. И заметьте еще раз, 120 диаметр. Также печка комплектуется вот этим вот шибером. То есть шибер покупать не надо. Регулировка идет благодаря вот этой вот штучке. То есть при покупке печи вам не нужно заслонку покупать. Вот она уже есть. То есть ее вставили. Ну, не буду вставлять, да. И на нее лучше всего надеть тройник. Если вы идете вверх, дымоход протягиваете с сажесливом. Или надеть переход с трубы на сэндвич, детальку такую, и сэндвичем пройти уже стену, если вы собираетесь через стену и по улице спускать. Ну, вот. То есть тут регулировка на пазах идет, защелкивается. В общем, вот так вот. Вот я снял дверцу. То есть ее можно снять и помыть, если нужно, и поставить на место. Вот они, толстые штыри. Вот так вот она одевается. Но рукой не буду. Ну, вот немножко надо было опыт поиметь. В общем-то, вот обратно дверцу посажена. Такая разборная, хорошая конструкция, чтобы помыть, почистить. Так. Ну и последнее, короткое, это что сам производитель пишет про
печку. Назначение печи. Дровяная отопительная варочная печь статика предназначена для экономичного воздушного отопления жилых и нежилых помещений с временным пребыванием людей, а также для разогрева и приготовления пищи. Работа печи допускается в диапазоне изменения температуры окружающей среды от минус 60 до плюс 40 градусов Цельсия. Значение климатических факторов соответствует исполнению УХЛ категории размещения 3 по ГОСТ 151, 150, 69. Особенности конструкции. Это рекомендую почитать, поставить на паузу. Сейчас только сфокусируется. Вот. Где-то был фокус. Ну, проще почитать быстро все это. Характерный фирменный дизайн украсит интерьер. Компактные размеры печи позволяют установить печь даже в небольшом помещении. Вертикальное расположение дров обеспечивает равномерное горение и позволяет получить красивое высокое пламя. Высокая дверца топливника позволяет максимально наполнить печь дровами для длительного непрерывного горения. Развитое ребрение топливника увеличивает теплоотдачу, усиливает жесткость печи. Двойное экранирование топливника эффективно гасит жесткое тепловое излучение. Герметичные чугунные дверцы позволяют четко контролировать интенсивность горения. Чугунный варочный настил большого диаметра для посуды любых размеров, в том числе и казана. Возможность верхнего розжига благодаря подаче подогретого верхнего воздуха. Обдув стекла горячим воздухом защищает их от закопчения. Благодаря глубокому зольному ящику можно долго не очищать от золы. И еще хотел бы обратить внимание, вообще просто обратить внимание обязательно, это монтаж. Любой производитель любых печей, включая термофор, в своей книжке «Паспорт печи» пишет, как монтировать. То есть все минимальные допуски необходимые пишет. Все для того, чтобы дом не сгорел, а печка служила долго и все у вас было хорошо. Ну и на прощание у нас срок гарантия. Таран-тан-тан. Так, дата выпуска. Так. Посмотрим. Гарантийное обязательство, срок на изделие 12 месяцев, начиная с момента передачи его потребителю. То есть год гарантия термофора. Здесь дата выпуска, она не имеет отношения к гарантии, а имеет отношение вот здесь, когда будет написано покупатель такой-то, такого-то числа купил эту печку. Дальше идет год, и, в общем, год гарантии есть точно. Сколько лет прослужит, ну, все зависит от того, как часто топить, как интенсивно топить и с какой дурью топить. В общем, тут такая вот печка интересная. Повторю, она бюджетная, то есть аналоги, которые делаются для интерьерных каминов, ну, интерьерные камины, они стоят намного дороже. Это, еще раз, ее бюджетность обусловлено разными конструктивными решениями, которые мне нравятся. Опять же, это дымоход, это варочная поверхность, это очень красивое пламя. Сразу скажу, что одноклассники этой печи, то есть по такой же цене, не будут иметь такого красивого горения. Там будет просто костер. Здесь, еще раз повторю, рекомендую посмотреть на канале Термофор, как горит эта печка. Вот, то есть вот эти вот плюсы: дымоход хороший, небольшого диаметра, красивое пламя, длительность горения, самоочистка стекла, это все огромнейшие плюсы. Из минусов, как я уже сказал, это отсутствие скосов на топке, ну, скосов в нижней части топки и колосник не из чугуна. Больше минусов я не вижу. Ну и стекло, которая не на рамке. Более чем уверен, что будет рамка. Ну, вот.
Если бы у меня стояла задача купить себе и камин, и чтобы можно было обогревать помещение, и чтобы стекло было большое, и чтобы можно было готовить пищу, я бы взял вот такую вот себе печку однозначно. Потому что денег у меня немного. Спасибо кризису новой реальности. Ну, в общем-то, это был с вами Анатолий. Всем хорошего дня. Подписывайтесь на мой канал. И, естественно, эта печка будет или уже есть в моем магазине. Всем пока. Всем счастливо. Слава термофору. Термофору слава.